Всем пламенный привет! Я рада видеть вас на своем канале. Мы уже во дворе гуляем. Сегодня не такая хорошая погода, как вчера. Немножко прохладненько, ветер холодный. Вот, надеюсь, вам будет меня слышно. Ветер не будет сильно задувать. Какие наши новости? Мы все еще живем здесь, у бабушки. И я ничего не знаю, сколько мы здесь будем жить, потому что сегодня Лёшка, мой муж, он ходил в поликлинику, потому что у него продолжает сохраняться температура. Вот, сходил в поликлинику, ему там выписали лечение, классическое лечение при том самом вирусе. Взяли мазок, ну, мы подозреваем, что, скорее всего, это оно. Вот, поэтому мы живем здесь. Продолжаем жить здесь. А он там в одиночку, ну не в одиночку, с котом справляется. Сегодня звонил, спрашивал. В общем, та еда, которую я готовила в пятницу, закончилась. Коту есть нечего, как бы муж еще найдет себе пропитание, а коту есть нечего. Ну, он вчера говорил, что варил себе окрошку, но, естественно, кот такой есть не будет. Спросил, что сварить коту. Ну, в общем, там я ему рассказала, что в холодильнике, в морозилке есть немножко рыбы, пусть он ему сварит. А дальше крутитесь как хотите. Думайте сами, как прокормить кота. Вот. Сейчас немножко погуляем, да и домой пойдем. Да, в принципе, уже скоро время обеденного сна. Мы, в принципе, уже пообедали. Я вчера варила картофельное пюре с сардельками. Вот сделала так на скорую руку, но в следующий раз уже буду варить какой-нибудь супчик. Сейчас вот смотрю на этот дом и удивляюсь. Видать, вот с этой стороны очень неудобно в квартире иметь окно, то есть планировка сразу. Расстановка мебели, мешает расстановке мебели, видимо, и очень во многих квартирах окна заложены. Посмотрите, как заложено вот в этом окне, то есть они даже не стали стекла убирать, просто чем-то заложили. И, видимо, там закрыли гипсокартоном или чем-то таким, наверное, ну потому что прям в окне торчит это что-то минвата или что-то такое. Где-то кирпичами заложили, на первом этаже даже вон запенили потом. В общем, вот такие вот. И на последнем этаже тоже все заложено. Цветочек положу. Что, цветочек? Положу в травку. Травку? Так он же завянет. Давай мне его. Вот мне опять цветочек перепал. Смотрите, какая красота. Какой-то сумасшедший ветер. Но пока ты старый телефон и включила, он притих. Катька радуется. Аж тепло все с ветром сдувается. Вижу, доча. Очень полезный снаряд. Я не знаю, как он правильно называется. Ну, назовем его балансировочная доска. То есть это вот такие вот бревна. Или это бревно. Вот, это бревно же называется в гимнастике. Вот. Зашли мы тут на новой площадке. И тут вот такие бревна. По ним нужно ходить. Сейчас, правда, ветер очень сильный и прям сдувает. И очень сложно удержать равновесие. Но вообще очень полезная штука.